засэмплирован на трек Ирины Дубцовой «Люби меня долго, долго», но она не дала мне права. Сколько надо дыма, чтоб меня пиздец убрало. Расстегни бюстгальтер, хоу, я куплю Макалон. Не хватает ей внимания, его, конечно, мало. Меня ждут ребята и большая сумка с налом. Полчаса на сцене, теперь забираю 300. Это Петербург, она так любит декабриста. Серебро на шею, золото на кисти. 4 дня на чистом, достижение для артиста. Каждый день я слышу только шишки и музон. Расцарапаю шею, нарисую свой узор. Что там говорить?